Добрейшего вам утречка, Вима. И вам доброго. А где у нас случилось? Пара незаметных пустяков. Вам что-то захотелось, мадам Шмуклис? Немножечко щепотку соли. Эмик, такое счастье, надыбал глосика. Скажите, пожалуйста, два больших расстройства, надыбал глосика? Так и да. Целого? Или одни плавнички? Виляет хвостом, как скаженный. Так надо жарить. При такой густой жаре глосик долго не выдержит. А я за что? Так Эмик кухнул пачку соли, помой на ведро. А что, если помой посолить, они будут лучше пахнуть?